5 глава. Виноградник спасенных сердец насадил милосердный отец на верху плодородной горы, велики благодати дары. Очищая от камней грехов, совершил очень много трудов, Нас садовник, могучий Христос и оградой высокой обнес. Это Божья ограда любви во Христовой всесильной крови. Убедись, как надежна стена, дорога искупления цена. Где царил прежде грех и порог, серебром зазвенел ручеек, орошая живою водой, разливаясь под каждой лозой. И, красуясь в роскошных листах, виноградник купался в лучах. Свет небесный его заливал, Виноградар плодов ожидал. Радость, мир, воздержание, любовь, Вот таких виноградных гроздов царь небесный желал от ветвей У виноградников Божьих детей. Но об этом не петь, а рядать. не пришлось ведь плодов собирать. Злые горки и ягоды там, почему-то росли по ветвям. К небесам это злово пьет, почему же Господин народ не приносит от Духа плодов, не любовь и в награду трудов. Божий суд приговором гласит, вот что Бог наш над ним совершит. Отберется ограды стена, Упустошит его сатана. Для труда и для сбора плода Не зайдет уж туда никогда Ни Христос, ни Господь, Ни Господин слуга Будет он на попраннем врага. Он оставил Иисуса вождя так ни капли единой дождя Не падет из разгневанных туч, Да и сякнет живительный ключ. А в душе у таких христиан Возрастет непролазный бурян, Терен колючий и дикий волчец, Вот такой их постигнет конец. Небеса задают нам вопрос, Что не сделал Спаситель Христос? Сделал все, чтобы плод приносил, Сделал все, ничего не забыл. Друг, любовью ответь на любовь. Бог от нас ожидает плодов. Будет жалок твой вечный удел, если плод твой недобрым созрел.